Юрий, загадывай желание? Бронили. Желание себя загадывать. Чтобы не погасла, гори-гори ясно, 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 чтобы не погасла. Побольше огонь будет, тогда интереснее. У меня Так интересно будет, Начинается красота! Ого, он такой же большой. Ого, он такой же. Тепло. Чтобы не погасла, гори-гори ясно, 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 чтобы не погасла. Прям так тепло осталось. Давайте отойдем от того. Ой, это прикиньте, там типа комары сдохнут же. Все. Комары на типа... Да. Они там сдохнут. Они там сдохнут. Вон, видно, комары летают. Да, даже видно. Это комары. Там даже видно, как это их крылышки, они летают. Ого. Жарко, давайте отойдем. Вперед выходи. Там жарко очень, не надо. Ну и что? Я вот так сделала. Вот так нормально. Тут не видно ничего, нормально.